Всем привет. Короче, очередная проблема с этой ебаной 30, как ее звать-то, 46-й. При оборотах появляется стук. И на холодную тоже, когда запускаем, появляется стук. При этом на холостых все заебись. Думаю, на гидрике. Гидрики у нас уже с разбора взял. Смыкают бензинчики. Заказывал 4 новые, поставил это старый. Проблема не ушла. Вот сейчас открываем крышку клапанную. Начал уже ее откручивать. Снял эту хуйню. Вот эту хуйню с фильтром. Теперь поднимаем крышку. Думаю, если не поможет, гидрики не помогут, значит это все-таки шатун. Вкладыши менять. Короче, сейчас сниму и... снял. Хотел сказать, включусь. Ёбаный в рот, блядь. Это отправляется сюда. Вот такую картину мы здесь наблюдаем. На гидрике жал отверткой, снимал масляный канал, этот весь промывал, в гидрике мыл, нихуя не помогло. Цепь Грэм поменял, тоже не помогло. Сейчас откручиваем постель, распредвал, грубо говоря, откручиваем. И подкидываем новые гидрики. Меняются тут они, их 2 пальца обоссать. Откручиваем вот эти вот хуявины и включаемся, меняем гидрики. Итак, открутил я распредвал, но не полностью. Так, чуть-чуть вот отпустил. Но теперь мы можем подлезть и снять рокера. Поднимаем распредвал. Здесь потяжелее будет, потому что натяжной, тянет цепь. Цепь тянет шестеренку. И, короче, надо будет это все как-то приподнять. А сзади там спокойно можно подлезть. Оп. И рокер вынут. Сняли рокер. Достаем гидрик. Вон он. Там 4 штуки, они новые стоят. А 4 штуки вот первый, второй цилиндр я не менял. Сейчас подкину на них. Ну, эти самые бэушные рокера. И посмотрим, что поменяется или не поменяется. Схема снятия рокеров с первого цилиндра и второго тоже. Так как цепка тянет, я уже говорил. У меня есть вот такая фигурная отвертка. Засовываю ее вон туда, упираюсь в клапан. А вот эту вот хуету, как она там называется, у меня отключена, монетка заглушена. И давим. Распредвал поднимается, и мы можем вытащить бугель.
я этого не засниму, конечно. Ну, короче, вот он, бугель один я снял. А бугель это, блядь, штуку эту. Сука, коромысло. Вот, один я снял. Сейчас снимаю второй. Просто показал, что нужно, чтобы это все открутить. Соответственно, вот он у нас гидрик. Хуяк. Вместо него сейчас залетит другой. Эти я отставлю. Если будет все хуево, то засуну обратно. Хочу вот этот. Нет, такой почище. Есть тут у нас почище. Вот этот почище. Они не прожимаются, ничего страшного. Это что бензин там чуть-чуть попадет. Нихуя, я думаю, страшного не будет. Оп. Так, все, он на месте. То же самое делаю вот с этим. Вот здесь вот есть выработка на некоторых. У меня также 4 новых стоят. Вот здесь выработка. У меня 4 дальние цилиндры новые стоят. Ракера и багели эти самые, блядь, коромыслы эти. Вот, а здесь все старое стоит. Вот еще проблему. Где? Сейчас поменяю. Все 4. И будем смотреть, что получилось. Так, 3 я поменял. Теперь, чтобы поменять 4, то есть вот этот, видим, да, валы эти вверху, грубо говоря, стоят. Этот вверху стоит кулачок, а тот внизу. Берем и прокручиваем маховик. Коленвал. Головку 22. Прокручиваем только по часовой. Иначе есть великий шанс, что перескочит цепка на зубья. Прокручиваем до того момента, пока у нас не поднимется распредвал, чтобы мы могли вытащить толкатель этот ебучий. Также, когда будете ставить, обращайте внимание, чтобы вот эта вот сама гадость нажимала точно на клапан. Потому что был момент, когда в прошлый раз дальний менял, я не обратил на это внимание, и меня толкатель этот нажимал не на клапан, а на тарелку сверху, которая криво ее поставил. И в итоге вот, все, снялось. Вон. Снимается элементарно. Оп. Здесь. Хуй знает. Вроде рабочий, блядь, ни один не прожимается, сука, тарабанит. Надеюсь, все-таки это не вкладыши. Кстати, вот эти вот взяты с 36-й, мотор М40. Но когда я вот эту вот хуету менял, дальний, там 3-4 цилиндр, у меня тут есть один с 36-й, и он, блядь, рабочий был. Точно такой же вот стоял, и он работал. Нет, где-то, короче, валялся. И он нормально работал на этом моторе. У меня М43 ТУ. С 36-й просто М40 стоял. То, что бензинчики, они чуть-чуть, это в рот их ебать. Раньше вообще заливали каждое утро бенз, чтобы запустить машину. Заливали в масло. Читайте литературу, ребята. Чтобы его чуть-чуть разбодяжить, и оно было не такое вязкое. Все, гидрик залез. Блять, этих состояний. Ты походит еще, ёптать. Вроде нормально, а что он барабанит в рот, и не знаю, короче. И теперь запихуем его обратно. Все, здесь стал, тут тоже стал. Ну а теперь протягиваем все, накидываем крышку и пробуем запускать. Будет тарабанить, нет? Затягивать начинаем, ну, блять, крест-накрест, короче. Сначала от середины я затягиваю середину, дальние, а потом только вот эти вот протягиваю. Не забываем ключ снять, а то будет интересно.
Так, все притянуто. Проверяем, чтобы рокер давил чисто на клапан, а не на тарелку. Все проверяем. Накидываем крышку. Так, не прикручиваю, куда я, блядь, забесил уже. Накидываем крышку. Еще будет первый пуск. Я ее прикручивать не буду, потому что один хуй на ней резьбы нету. На 3 болтах держится. Обязательно накидываем вот эту вот хуятину. Сапун типа. Закручиваем крышку эту. Давление в моторе отрицательное создается, поэтому, блядь, он ее присосет. Снимаем ключ, не забываем. Были уже инциденты. Проводочку пизда приходит. Рот его ебать, поменяем. И тестируем. Ох, сейчас барабанить будет, блядь, пока не прокачает гидрики. Трех. А почему на 3? О. Что-то я, бля, забыл надеть. Да не, вроде все надел. Бля, ну потише стал. Не, пацаны, это шатун. Типа, блядь, стало тише. Работать стал мягче. Но это ебаный шатун. Вкладыши. Вкладыши на меня. Хуй у него. Всем спасибо, все свободны. Он вообще говно. А как я понял, то, что это шатун? Осмотрим. Снимаем, блядь, бронепровод 2-го цилиндра. Внимательность. Работает на 3. Шумов нету. Но стоит только подкинуть второй цилиндр, начинается пиздец, начинаются шумы. Ну, может, слышно было. Как-то так, короче. Вкладыши 2-го цилиндра идут по пизде.